Всем доброго дня! Сегодня хочу вам рассказать, откуда берется гул в салоне автомобиля и как вообще его можно определить. Часто бывает так, что мы едем и к привычному гулу покрышек добавляется еще такой один низкочастотный гул. Вот именно этот гул сейчас с вами и разберем. Чаще всего это из строя выходит ступичный подшипник. Но какой, левый или правый? Вот здесь надо разобраться почетче. Все мы прекрасно знаем, что нагрузка на оба колеса у нас идет равномерная. Но когда только машина едет прямо. Когда автомобиль поворачивает влево, либо вправо, нагрузка уходит на одно из колес. Например, если мы делаем небольшой крен автомобилем рулем влево, то нагрузка переходит на правый подшипник. Если мы делаем вправо, соответственно, на левый подшипник. И вот именно при таком маневре можно узнать, какой подшипник гудит. Если гул увеличится, значит, соответственно, гудит тот подшипник, на который пошла нагрузка. Вот сейчас я делаю крен вправо, и у меня гул пропал, если вы слышите. Сейчас выйду на ровную дорогу и покажу еще раз вам, как это все происходит. Даже без ровной дороги, просто чтобы не было на пути пешеходов. Вот я еду прямо. Влево сейчас сделаю крен руля. Слышно? Увеличивается немножко звук. Сейчас сделаю вправо, пропадет вообще. Слышно, да? Пропадает. Вот, очень хорошо слышно. У меня еще инструменты лежат в багажнике салона, сильно тарабанит. Но надеюсь, вам на камеру будет слыхать. Сейчас выйду на немного ровнее трассу и еще раз вам все покажу. Вот набираю скорость, выезжаю на поворот, и гул пропадает. О, поворачиваю, ухожу вправо, и гул весь пропадает. Машина перестает гудеть. Сейчас слушаем, появился обратно гул. Вот, значит, вышел точно из строя ступичный подшипник. Теперь я вам покажу сейчас на месте, как его проверить не за рулем. Итак, парни, следующий метод проверки подшипника и поиск гула именно заключается в следующем этапе. Ну, в первую очередь мы подваживаем автомобиль домкратом, добиваясь того, чтобы колесо у нас свободно вращалось в воздухе. Теперь можно, конечно, покрутить горизонтально, вертикально, прочувствовать шат. Но такой способ может сделать в основном только специалист, потому что этот способ показывает также и на люфт рычага, и на люфт шаровой опоры. Поэтому здесь точно выяснить, испорчен ли подшипник или нет, гудит он или не гудит, не получится. Если, конечно, вы не являетесь специалистом. Можно просто прокрутить вокруг своей оси колесо. Вот таким образом. И даже вот мы уже сейчас слышим, насколько слышно. Плохо работает автомобиль. Да? Слышно гул. Но и это еще не все. Теперь следующий способ. Это способ, когда колесо выважено, все то же самое, и мы заводим автомобиль, но очень внимательно. Такой метод подходит только для переднеприводных автомобилей. Смотрим и слушаем. Итак, я автомобиль завел, сейчас включаю первую передачу, и вы сами все прекрасно услышите. Ждите. Ну, по-моему, здесь и так все ясно. Теперь давайте для сравнения подвесим, поддомкратим другую сторону и просто услышим, как работает та сторона. Если мы просто банально также ее покрутим, эту сторону, это колесико, ничего не слышно. У нас все, в принципе, тихонько работает. Только слышно, как мяукает кот. А теперь давайте заведем автомобиль и включим первую передачу. И послушаем, как гудит машина.
Ну вот, собственно, все понятно. Давайте еще один раз послушаем одну и другую сторону, одну и другую сторону. Ну все, собственно, парни, берем подшипник и меняем. Все остальное вы сами прекрасно видели. Поэтому пользуйтесь на здоровье, проверяйте свои автомобили, если слышите подозрительные шумы. И, конечно же, всем ни жезла, ни гвоздя. Подписывайтесь на канал. До новых встреч. Всем пока.